Снегурочка. Жили-были дед да баба, всего у них было вдоволь. И корова, и овечка, и кот на печке, а вот детей не было. Очень они печалились, да горевали. Вот раз зимой пало снегу белого по колено. Ребятишки соседские на улицу высыпали, на санках кататься, снежками бросаться. Стали они снежную бабу лепить. Глядел на них дед из окошка, глядел, да и говорит бабе: «Что, жена, призадумавшись сидишь, на чужих ребят глядишь? Пойдем-ка и мы разгуляемся на старости лет, слепим и мы снежную бабу». А на старуху, верно, тоже веселый час накатил. «Что ж, пойдем, дед, на улицу. Только на что нам бабу лепить? Давай-ка вылепим дочку, Снегурочку». Сказано, сделано. Пошли старики в огород и давай снежную дочку лепить. Вылепили дочку, вставили вместо глаз две голубенькие бусины, сделали на щечках две ямочки. Куда как хороша снежная дочка, Снегурочка. Смотрят на нее дед с бабой, не насмотрятся, любуются, не налюбуются. А у Снегурочки роток улыбается, волосок завивается, шевельнула Снегурочка ножками, ручками, с места сдвинулась, да и пошла по огороду к избе. Дед и баба точно ума решились, к месту приросли. Дед, баба кричит: «Да это у нас доченька живая, Снегурочка дорогая!» В избу бросились, то-то радости было. Растет Снегурочка не по дням, а по часам. Что ни день, Снегурочка все краше. Дед и баба на нее не насмотрятся, не надышатся. А собой Снегурочка, как снежинка белая, глазки, что голубые бусины, русая коса до пояса. Только румянца у Снегурки нет как нет, да и в губах ни кровинки. Но и так хороша Снегурушка. Вот пришла весна ясна, понабухли почки, полетели пчелы в поле, запел жаворонок. Все ребята рады, радешеньки, девушки весенние песни поют. А Снегурка заскучала, невесела стала, все в окошко глядит, слезы льет. Вот и лето пришло, красное, зацвели цветы в садах, созревает хлеб в полях. Пуще прежнего Снегурка хмурится, все от солнца прячется, все бы ей в тень да в холодок, а того лучше под дождичек. Дед да баба все ахают: «Уж здорова ли ты, доченька?» «Здорова я, бабушка». А сама все в уголок прячется, на улицу не хочет. Вот раз собрались девушки в лес по ягоду, по малину, чернику, алую земляничку. Стали и Снегурку с собой звать: «Пойдем да пойдем, Снегурочка, пойдем да пойдем, подруженька». Неохота Снегурочке в лес идти, неохота Снегурочке под солнышко. И тут дед и баба велят: «Иди, иди, Снегурочка, иди, иди, деточка, повеселись с подружками». Взяла Снегурочка кузовок, пошла в лес с подружками. Подружки по лесу ходят, венки плетут, хороводы водят, песни поют. А Снегурочка нашла студенный ручеек, около него сидит, в воду глядит. Пальцы в быстрой воде мочит, словно жемчугом играет. Вот и вечер пришел, разыгрались девушки, надели на головушки венки, разожгли костер из хвороста, стали через костер прыгать. Неохота прыгать Снегурочке, да пристали к ней подруженьки. Пошла Снегурочка к костру, стоит, дрожит, в лице ни кровинки нет, русая коса рассыпалась. Закричали подруженьки: «Прыгай, прыгай, Снегурочка!» Разбежалась Снегурочка и прыгнула. Зашумела над костром, застонала жалобно, и не стало Снегурочки. Потянулся над костром белый пар, свился в облачко, полетело облачко в высоту поднебесную, растаяла Снегурочка.